Смотрите, какой сырок глазированный. Я первый раз такой вижу. Называется он, а вот так надо было перевернуть. Называется он 9999. Плохо что-то видно. Десерт тайм. Сейчас, подождите, может я включу свет. Вот так будет удобнее. Десерт тайм 999,9. 50 грамм он запакован. О чем вы видите, здесь даже скотч. И вот так вот он выглядит. Я еще его не пробовал, но потом попробую и вам скажу, вкусный или нет. Всем, ребята, добрый вечер. У нас уже вечер. Сегодня у нас целый день льет дождь. Погода ужасная. Я надел осенние кроссовки, потому что зимние промочил 6 секунд. И вот приходится обходить. Мало того, что еще и скользко, и лужи. Вчера договорились женщины, я вам показывал в прошлом влоге, что женщина, которая ко мне приходила по поводу мини-ленты, она у меня хотела еще взять, но что-то не пришла. И в этот же день мне написала другая женщина, и она берет сразу очень много. И вот она едет откуда-то с пригорода, представляете, что у меня неровно. Она берет, представляете, с пригорода едет и берет сразу много. Поэтому мы сейчас встречаемся с ней около метро, ну, вернее, в самом метро. И я ей передам, потому что она мне предлагала где-нибудь встретиться, и я говорю, там в центре куда-нибудь, я говорю, я не бываю в центре, поэтому я говорю, я туда не поеду. Так что вот сейчас встретимся, я ей передам. Значит, по поводу, ребят, ну, потерпите, кому прям так сильно надоедает. А то мне сегодня написали в комментариях, что типа, мол, вот вы все время рассказываете про ЖКХ, кому это интересно, эти ваши мечтания. Ребят, это влоговый канал, это не какой-то другой канал. Влоговый канал, он и сам по себе подразумевает влоги. Человеческая жизнь, это моя жизнь. У меня вот такие проблемы сейчас происходят. Поэтому, ну, потерпите. Кто-то рассказывает про весы, кто-то про еду, кто-то там еще про что-то. У меня вот пока про ЖКХ, потому что у меня вот сейчас такая главная проблема. Сегодня целый день разбирались с этими начислениями. Оказывается, квитанции, которые пришли из Губтека, там у некоторых, ну, как бы разделились показания. И вот, например, как у нас, пришли показания за горячую воду за октябрь месяц. А за октябрь месяц уже все давным-давно уплачено. И, в общем, короче, как поступать, непонятно. Если сейчас платить в декабре вот эту вот квитанцию, которую они прислали, а уплатить надо ее до 15 декабря, да, то, получается, мы оплачиваем 2 раза, потому что за октябрь месяц у нас уже заплачен. А за ноябрь у них нет показаний, потому что наша управляющая компания эти показания не дала. В общем, люди не знают, что делать. Соседка звонила, бабушка моего друга, она плачет, не знает, как чего платить, денег это у меня нету. Надо до 15 числа оплатить, я только ту квитанцию оплатила. Потом кто-то в группе кинул клич, что нужны договора, а раз договоров нет, то значит и платить не будем. Потом кто-то написал, что договора не нужны. В общем, такая была неразбериха. И, в общем, кто-то собирается платить, кто-то платить отказывается, кто-то будет ждать, пока придут квитанции из доверия, чтобы проверить, не насчитали ли они нам что-нибудь там левое. Ребята, вот как проходить, интересно, когда везде глубже. Короче говоря, насчитают, не насчитают. Но мы тоже решили подождать, когда придет квитанция общегородская, ну, жилью. И уже посмотрим. Если там они нам ничего не насчитают, значит, тогда будем это платить и просить перерасчет. А так, значит, не знаю, посмотрим. Ладно, все, пошли в метро. На обратном пути надо будет, но мама тоже пойдет племяшка забрать сегодня. Очень много задали уроков, мама не успевает с ним делать уроки. Казалось бы, детский сад, ну, в детском саду какие там могут быть уроки. А мама говорит, что так сложно, что, говорит, я, наверное, сама сижу и думаю, что надо делать. Поэтому вот на обратном пути заберем, будем сегодня с ним уроки делать. Так что, ребята, вот такие вот. Ладно, все, пошли, а то у меня уже что-то опять рука мерзнет. Ветер сильный. Не знаю, наверное, на видео будет опять слышно, как сильный ветер. Вот как раз сейчас я иду мимо того дома, в котором ТСЖ. Вот, который такой красивый дом, хороший. И, по-моему, даже камера, я сейчас вам покажу. Видели, да, как он выглядит? Красотища. Почему люди у нас так же не хотят, я не знаю. Ну, видимо, хотят жить в грязи и во всем вот в этом. Ладно, все, пошли. Еще пока не совсем темно. Пока ждал женщину в метро, что-то я, ребята, так весь вспотел.
Ну, она-то не виновата, она как раз-таки пришла вовремя, как и договаривались, на 16:40. А я пришел чуть раньше, хотя, в принципе, вот я всегда говорю, вроде бы уже стараюсь не торопиться, а все равно иду таким вот быстрым шагом. Вот. А оказалось, что она даже не на метро приехала. Она просто договорилась встретиться в метро. А я так понял, что она приехала на автобусе откуда-то из пригорода. Представляете? Из пригорода она приехала за вот этими мини-лентами. Но скажу то, что их даже взрослые собирают. Это очень интересно. Эти всякие вот смешарики, фиксики вот эти вот, или что там сейчас выдают. Как они, прилипалы вот эти вот, да, вот это все такое. Господи, боже мой, как это громко. Ой-ой-ой, ребята, ой-ой-ой. Вот такое впечатление, что я где-то не у себя дома нахожусь, честное слово. Такие крики. Ну так вот, в общем, короче говоря, это интересно. И многие даже, я вот знаю, и среди знакомых взрослые собирают, типа как коллекцию. Но это, мне кажется, прикольно. Маленькие такие продуктики в уменьшенном виде, а чего бы нет. Красиво, хорошо. Так что, ребята, вот так. Ладно, все, сейчас позвоню, узнаю, забрала ли мама племяшка. Если нет, по пути сразу тут и зайду в детский сад. Звонил сейчас как раз, вон, в садик прохожу, а мама говорит, что не надо забирать, папа освободился. Ну, потому что он не знал, еще освободится он или нет, и в итоге сказал, что не надо. Так что все, пошли домой. Ребята, всем доброго утра. Сегодня у нас, как вы видите, все пасмурно и все растаяло. Ничего нет. Весь снег, который был вчера, он с дождем и ушел. Сегодня у нас температура +5. Ощущается как 0. Так что, ребята, вот такие вот дела. Хочу сегодня вам показать небольшой лайфхак. Но не знаю, получится он у меня или нет. Значит, смотрите, что мне нужно. Я сейчас беру простое яйцо. Вот такое вот. Обычное яйцо. И кладу его в морозилку. Да, не в холодильник, а в морозилку. Оно полежит в морозилке. Оно должно схватиться. То есть замерзнуть, но не лопнуть. То есть сейчас мы его положим в морозилку, и я не знаю, сколько это будет по времени, но главное, чтобы внутри вот этот желток с белком замерзли. Вот сейчас мы положим и посмотрим, сколько пройдет времени. Так, ребята, есть вот такие вот купленные в фикс прайсе новогодние наклейки. Вот такая вот елочка и... Сейчас немножко покажу. И вот такие вот, то есть клеится сама елка, и еще вот такие вот с Новым годом. Но это украшать елку, называемую. Вот, хочу поклеить вот сюда вот на стекло, вот здесь. Сейчас я его, где-то у меня тут тряпка есть, я окно мыл. Ну так вот, на всякий случай, вот эта тряпочка, сейчас все это здесь протру. И наклею вот сюда, вот так вот. Единственное, что, наверное, все наклейки я клеить не буду, потому что их слишком много. Вот, какие-нибудь наклею. В общем, сейчас посмотрю, как это будет выглядеть. И вам потом покажу, потому что хочется уже начать клеить, украшать как-то комнату, потому что уже, новогоднего настроения у меня, правда, нет никакого. Потому что это так все летит быстро и незаметно. Вот, но все-таки надо. Поэтому сейчас приклеим и посмотрим, что как. Ну что, ребята, в общем, вот так вот у меня получилось. Уж не знаю, красиво это или нет. Вот, как получилось. Вот, все не стал клеить, оставил еще для кухни. Там немножко наклеечек было. Вот, оставил для кухни. Вот так вот я, в общем, короче говоря, сделал. Я люблю очень вот такие вот палочки, вот эти, особенно леденцы такие продают. Не знаю, очень мне нравится. Вот, единственное, что это немножко, видите, здесь как бы мешает. Можно было бы в сторону, но некрасиво. Ладно, пусть, может, потом чуть сюда подклею. Вот, и повешу гирлянду, и будет очень-очень красиво. Вот это, может быть, потом уберу. Не знаю, у меня, правда, подставка, она мне нужна, но, может, потом она легко снимается. Так что, ребята, вот такая вот красота получилась. Как по мне, красота. А для вас не знаю. И да, забыл сказать. Вот как у меня выглядит теперь мой цветок. Что в большой комнате, что в этой. Мы решили обрезать, потому что он опять начал разрастаться. Поэтому будет пока вот так. Все-таки я хочу добиться того, чтобы он начал расти вверх, а не вширь. Но пока у меня этого не получается. Будет пока вот такой. Глядишь, к Новому году и разрастется, дай бог, чтоб вверх. У нас уже сейчас, ребят, выключу звук. Тут надоели эти всякие передачи, эти все знаменитости. Что-то сейчас стало очень модно вот эти вот
брат, не брат, сестра, не сестра, находятся какие-то сквозь 20 лет люди, которые приходят, это вот тебе палочку эту ватную в рот суют, это брат, не брат. Все, сейчас теперь этот актер Епифанцев, какой он актер, прям великий такой, что прям Епифанцев. У него вообще сейчас, последний раз я как-то смотрел, у него крышняк съехал, он какую-то фигню стал снимать, чуть ли там не... в общем, не знаю, надоели они не все, не хочу смотреть. Сегодня у нас опять красивая луна, но, ребят, наверное, вам будет не видно. Давайте покажу, сейчас я окошечко открою. Ой, ветер какой сильный. Сейчас я вытащу телефон, главное его не уронить. Смотрите, вам покажу. Не знаю, видели вы что-нибудь или нет. Вот, поэтому в перевернутом виде. Сейчас что-то прям сильный такой ветер поднялся. А днем сегодня было очень жарко. Я был в осенней куртке, в осенних штанах. И я даже вспотел. Вот, яичко мое еще до сих пор лежит в морозилке. Оно вот только-только начинает. Положил я его утром, и вот сейчас уже к вечеру оно стало. Ну, наверное, где-нибудь еще часика 2-3 оно у меня там полежит, и как раз к вечеру, ближе к ночи, я проголодаюсь. И, наверное, как раз таки сделаю. Потому что до завтрашнего утра, я боюсь, оно лопнет, потому что оно будет лежать уже там, ну, к 24 часам, наверное, уже будет. Поэтому я, наверное, сейчас его и вытащу. Вот, так что, ребята, вот такие вот дела. Что еще хотел сказать по поводу наших вот этих всех тем ЖКХ. Сегодня прочитал инфу, что наша компания все-таки дала ответ. Я так понимаю, что общалась она с журналистами, и они сказали, что все, что мы говорим, это полное вранье. То есть мы врем, я вру, жильцы наши все врут. То есть мы живем как у Христа за пазухой, оказывается. Мы должны еще нашей управляющей компании спасибо сказать. А они, оказывается, вот такие вот, мы такие вот гады, а мы вот так вот. Что-то на том берегу скорая стоит. У нас на набережной все время какие-то аварии происходят. Вот. Сегодня, кстати, ребят, никто не видел, кто с Санкт-Петербурга. Авария была, девушка ехала на машине, этот тест-драйв Audi с автосалона, и на полном ходу собрала 16 машин, это ужас. А человек, который на регистратор снимал, он, короче, чудом уцелел, у него прям так по капоту машины проехала. Ужас, конечно. Как таких водителей, мне кажется, надо сразу прав лишать. А нет, уехал, наверное, просто там пробка. Вот, таких водителей надо сразу, конечно, прав лишать. Вот, так что будем, как говорится, будем бороться, покой нам только снится. Постепенно, постепенно, постепенно. Вот ждем скоро собрания. И, в общем, короче, на собрании будет все видно, что и как. Жизнь житуха, вот такая вот она везде. Везде какие-то заморочки, везде надо ходить и выбивать. Слушайте, еще вот что хотел сказать. Вчера посмотрел я видео у канала Next Station. Ну, многие, может быть, не знают. Вот, мне нравится очень творчество Любови Казарновской. Мне так было вчера интересно послушать. Сейчас в наше время, когда поют всякую хрень, вот послушайте, как говорит Люб. Мне нравится, во-первых, как она говорит. Вот это вот ее речь такая, вот это вы знаете, такая речь вот у нее поставленные, такие слова. Вот. Плюс послушать вот эти вот песни. Да, мне очень нравится ее в ее исполнении произведение Блоха. Кстати, ребята, если интересно, я могу потом отдельно снять, вообще откуда произошла Блоха и как она вообще, кто ее изначально пел, ну, если интересно. Очень мне понравилось, я вчера даже в комментариях написал спасибо огромное, что дали возможность прикоснуться к искусству, как говорится. Вот, и сегодня еще я посмотрел видео уже у другой тети Любы, она уже лежит в больнице, вот, поэтому тоже хочу пожелать мысленно, чтобы все прошло хорошо, чтобы все побыстрее закончилось и крепкого-крепкого здоровья. Ладно, ребята, подожду еще пару часиков, достану яйцо и вам покажу, что буду с ним делать. Ребята, смотрите, что я себе сделал. Телевизор у меня, конечно, старый, маленький, но для сенсорного телевизора будет самое то. Моя приставка поддерживает, есть разъем для USB флешек. В общем, короче говоря, сейчас я скачал себе на флешечку камин с потрескиванием. И вот теперь у меня по телевизору показывает камин. А сзади у меня горит моя картина. Давайте покажу, кто еще не видел. Наверное, уже все видели. Так что, ребят, вот так вот. Вот такая вот у меня красотища. Сразу новогоднее настроение. Зато бесплатно. Да, сейчас кто-то скажет, что фу, стрёмно, маленький телевизор. Ну, мне нравится.
Зато бесплатно ничего покупать не надо. Ну, у нас, правда, тот камин есть, но мы им практически не пользуемся. Папа его себе купил как в подарок. Ну, вот зато у меня вот так вот теперь. Красота. Так, ну что, ребята, достал я яйцо с морозилки. Сейчас мы его окунем в горячую воду, чтобы оно немножко вот так буквально. Так, а теперь возьмем тарелку и попробуем, сейчас еще раз вот так вот, и попробуем яичко разбить. Слушайте, ребята, как твердо, как оно бьется. Скажу сразу, что лайфхак не мой, взятый с интернета. Так, и попробуем его сейчас почистить. Это не очень легко, но по крайней мере мы видим, что яйцо у нас очищается от скорлупы. Так, а мне вообще видно? Наверное, видно. Так, значит, скажу сразу, яйцо у меня лежало с самого утра, и сейчас время у нас 11 почти часов, значит, где-то с 9 часов утра до 11 вечера. Скажу сразу, что это не очень удобно, потому что яйцо вообще ледяное, очень холодное и очень трудно очищается. На видео, которое я видел, там делается все это гораздо проще. Не знаю, может быть, надо было еще в горячей воде подержать, но у меня, по крайней мере, не уходит. Вот, вроде пошло. Вот так. Сейчас мы его... Тут немножко осталось. Ну, в общем, ребята, вот так выглядит яйцо. Так, ну что, теперь давайте попробуем его нарезать. Потому что, когда моя мама пробовала, у нее нарезать не получилось. И я вижу, что... Нет, смотрите-ка. Надо резать покрупнее. Плохо, туго, но режется. Очень плохо, но режется. Я не представляю, как у них на видео все это получается легко и красиво. Очень сложно. Ну вот так. Так, вы у меня все ушли. Не видно ничего. Вот так. Попробую штатив. Так, ну что, давайте теперь тогда включим сковородку. Включим сковородку. Надо было, конечно, ее заранее погреть. Но я что-то как-то забыл. Так, сейчас нальем немножко масла. Ну вот, сейчас тогда нагреется сковородка. И попробуем, что у нас получится. Так, ну что, ребят, сковородка у нас уже нагрелась. В принципе, как проверить сковородку? Можно немножко брызнуть воды, если пойдет пузыри, значит нагрелась. Но я так чувствую, что нагрелась. Поэтому, ну что ж, давайте попробуем выложить первую часть яйца и посмотреть, что будет. Я взял вот такую лопатку, положил на лопатку. Ну что ж, давайте попробуем. Раз. Можно даже лопатка здесь ни к чему. Так, 2. У меня, правда, получились большие куски, но, к сожалению, вот так. Так, и еще вот таких 2 маленьких, которые уже практически растаяли. Мы их сделаем как один. Вот так вот. Ну, давайте попробуем. Делаю первый раз. Я не профессиональный лайфхакер, или как правильно это назвать. Так что вот сейчас ждем, пока поджарится, и будем переворачивать на другую сторону. Уж не знаю, будет ли какой-то вкус другой или нет. Я думаю, что все одинаково. Но попробуем вот так. Немножко сделаем огонечек поменьше, потому что сковородка быстро пригорает. Так, сейчас мне надо, наверное, взять еще одну, чтобы вот переворачивать.
Так, вот видите, у меня еще не получается. Подгорает. Так, так, аккуратно. Так, переворачиваем на другую сторону. Так, здесь у нас немножечко слиплось, поэтому мы сейчас это разрежем вот так. Опа. Переворачиваем на другую сторону. Так, и, соответственно, вот так. Ну, в принципе, все. Можно выключить тоже сковородку. Я надеюсь, это дойдет. В общем, короче, ладно, сейчас это дожарится, выложим на тарелку, сделаем это красиво. Я попробую и скажу, есть разница или нет. Да, ребят, мы, наверное, с вами забыли посолить. Ну, ладно, посолю в процессе и расскажу вам, вкусно или нет. Так, ну что, ребята, вот так у меня это все получилось. Положил я помидорки, я еще положил сюда квашеную капусту. Ну, вот в видео было, что они кладут помидоры. Ну, ладно. В общем, часть еще у меня дожаривается, где больше всего желтка было. Там он жарится намного дольше. Я просто хочу сейчас понять, в чем смысл того, чтобы готовить вот так. Есть разница по вкусу или нет, честно. Вы знаете, ребята, во-первых, ну, надо посолить, понятно, что я забыл это сделать, посолить. По вкусу, но мне это напоминает, вы знаете, омлет. Вот когда ты делаешь омлет без молока, а вот просто омлет там с какими-то овощами. Ну, вы знаете, по мне, кажется, мне лучше простая яичница, без всяких заморочек. Вбил 2 яйца, не надо ничего замораживать, и все готово и вкусно. Ну, ребят, хотите попробуйте, но вот такие излишества, не знаю, ребят, мне кажется, что, ну, нет. Мне это не зашло. Как вам, не знаю. Ладно, ребята, на этом все. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока. Хотел вам сказать, дорогие мои, какой был я счастливый, таким я остался. А прежде чем чистить свою душу, браться за меня своими горячими комментариями, то сначала причаститесь сами. Ой, не могу, ой, не могу.